Из Челябинска в Испанию. На несколько часов южноуральцы перенеслись за границу. Прямо в парке Гагарина для всех желающих устроили мастер-класс по фламенко. На занятии побывала и наша съемочная группа. Это мужской фламенко. Его особенность – резкая смена темпа. Обычно он исполняется жестко и агрессивно, но женская вариация нежная и изящная. Причем более искренне она получается у дам с опытом, уверяют зрители. Наталья признается, это ее любимое направление фламенко, а вообще их существует больше 50. В детстве смотрела, например, оперу «Кармен», балеты, где тоже что-то похоже на испанские танцы. Широкая юбка, кастанеты там и прочее. Фламенко с этим не имеет ничего общего абсолютно. Это очень сложные ритмы, наверное, самые сложные вообще в европейской музыке. Ведь он соединяет в себе несколько культурных традиций, причем самых импульсивных народов. Это смесь испанского, цыганского и индийского танцев. Для женщин обязательно юбки в оборках, цветок в волосах, веер или кастаньеты. Экзотичность фламенко привлекает не только танцоров, но и зрителей. Чтобы научиться танцевать под гитарные ритмы, в парке Гагарина собралось больше сотни челябинцев. Он отличается тем, что он более такой, похож на чечетку, только там они так сильно так делают. Это не парный танец, а одноразовый. На Южном Урале сегодня существует 13 школ фламенко, причем танцы ставят не только самостоятельно, но и приглашают мировых мастеров. Больше всего любят испанцев. Танцовщицы шутят, только они могут передать истинный характер фламенко. Елена Никитина, Иван Лаизов, 31 канал.